Если невозможное возможно, значит, можно все, чего нельзя. И летит душа неосторожно, по небесным наледям скользя. Не притормозить, не оглядеться, верно ли в пространстве выбран путь. И не знает сердце, чем согреться, где от перегрузок отдохнуть. И уводит в бездну бездорожье, в бесконечность тьмы и тишины, и забыты заповеди Божьи, и ничьи советы не нужны. Сколько их на виражах опасных сгинуло, и не собрать костей. Боже, вразуми своих прекрасных, безоглядных, искренних детей. Быть щедрым на земле несложно, все строго пополам. Дарите радость, и, возможно, подарит счастье вам. Ведь есть сердца побольше ваших, с любовью через край. Их щедрость плещет в полных чашах, бери и разливай. И не копи себя для скуки на черный день в судьбе. Протягивай на помощь руки, чтоб помогли тебе. Зря говорят, что дух в народе сегодня слаб и вял. Круговорот добра в природе никто не отменял. Безмятежность. Все отстоится, станет проще, резче, и в золотом спокойствии души откроет суть загадочные вещи, которые для жизни хороши. Увидится без блеска и без глянца предметы повседневности простой, и осень в чистом пламени багрянца прозрачной станет почти пустой, и женщина без грусти улыбнется, простая, в полном жизненном соку. Ребенок к ней с просонок повернется, потянется открытым ртом соску, и медленной любви огонь и нежность проникнут в сердце миллионный раз. Так смыслом наполняет безмятежность. Чем дольше мы живем, тем больше.